MOOOOOO mm -hmm. З 2006 року на потреби домівок ОСББ виділили 9 мільйонів гривень, розповів голова постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста Олександр Репін. А цього року з міського бюджету на такі витрати передбачили 11,7 мільйонів гривень. Але цих коштів переконаний Олександр Репін недостатньо. Наразі є чимало невдоволених городян, і це необхідно враховувати, сказав заступник міського голови Валентин. Какие пути решения? Понятно, что качественно содержать жилой фонд по этому тарифу нельзя. Понятно, что нужно пересматривать тариф по 869 постанове. Но очень бы хотелось, чтобы в этом активно принимали участие жители. И мы для себя давно определили, что на наш взгляд самый эффективный управитель – это собственник дома, это ОСМД. З початку року в місті створили майже 500 ОСББ, адже за законом жеки мають бути ліквідовані. І на сьогодні створення об'єднань триває, наголосив Олександр Рєпін. За його словами, представники міської влади не обмежують у правах мешканців тих домівок, які ще не створили ОСББ. Рішенням сесії було те, що ми не ділимо дома тепер ОСМД, не ОСМД. Всі дома которые связаны такими проблемами, как инфекционные проблемы, механизмы повышенной опасности. То есть диротизация и дезинсекция будет делаться во всех домах за счет города, независимо от баланса держателя. Теж стосується і ліфтів, сказав Олександр Рєпін. Місто ремонтуватиме їх за власний рахунок. Наразі Миколаїв активно готується до опалювального сезону. Наголосив Валентин Гайдаржі. Закінчується підготовка до опалювального сезону, і ми повинні підготуватися до опалювального сезону. Ми розуміємо, що на державному рівні вирос тариф на опалювання і е, сорвати. Начало отопительного сезона нам категорически нельзя. Но ну, с другой стороны, мы понимаем, что есть закон, по которому тоже нужно двигаться вперед. На думку заступника міського голови, необходимо враховувати три моменти. есть три основных аспекта: есть закон Украины, по которому мы должны двигаться. Второе. Для того чтобы реализовать этот закон и е, сформировать нормальный рынок, нам нужно пересмотреть по домовые тарифы. И третий момент. Еще раз говорю, это сегодня тепло, 18 августа, а через два месяца у нас начало отопительного сезона и очень много рабочих вопросов, которые могут быть связаны с этим процессом. В час брифинга Александр Репин подчеркнул важливость створения ОСББ. На сегодняшний день на 1 июля. У нас в городе было основано 485 ОСМД. Процесс этот не останавливался. Я думаю, сейчас мы уже переварили за 500. И поверьте, этот все движется. Самое главное, кроме того, как организовывается ОСМД, то, что люди, в смысле ОСМД, берут свои дома на баланс. То есть они выбирают форму управления самостоятельно. Я считаю, что этот шаг ОСМД – это и есть тот революционный шаг. Создать ОСМД – это в какой-то мере какой-то процент успеха, но действительно он начинает работать, когда принимает дом на баланс. В ОСМД сейчас находится у нас по, если считать по домам, 16, около 17% многоквартирных будинков створены ОСББ. Самостоятельно обслуживают 12%, но это не просто 12%, это 24% общей площади. Еще раз, здесь нет этой информации? Нет. нет. Еще раз, в 12% домов приняты на баланс, и они обслуживают 24% общей площади жилья. И исходя из этого, я хотел бы остановиться на последних решениях сессии о том, что были внесены изменения в программу реформирования ЖКХ. Основополагающим принципом было то, что все ОСМД, независимо от природы их возникновения или бывшие ЖСК, или это новостройки, или это дома, переходящие из коммунальной формы властности, все имеют право участвовать в программе софинансирования. по принципу 10 на 90, 10% собирают жильцы, совладельцы и 90% дает город. Два раза, ну в этом решении Горсвета было так, что два раза ОСМД имеет право участвовать по принципу 10 на 90, третий раз уже 50 на 50. Окремо виділив голова постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста фінансування ОСББ. Также революционным для депутатского корпуса было то, что с 2006 года мы давали всего 9 миллионов, в этом году у нас с дофинансированием 11,7 миллионов гривен. Честно говоря, для Николаева это событие, ну, кто в этой среде участвует. Поэтому, соответственно, перед департаментом, я буду так переходить от департамента к депутатам, Перед департаментом стоит задача освоить эти деньги и действительно показать, что мы и ОСМД готовы их э, освоить. Поэтому, для э, исключения обвинений специалистов департамента в предвзятом отношении и с целью обеспечить э, прозрачность... Я извиняюсь, у меня текст на украинском языке, я по, по ходу перевожу, чтобы я... Для, для, обеспечения прозрачности создана рабочая группа по отбору объектов для софинансирования. В рабочую группу вошло даже большей степени общественников мы взяли, чем чиновников. Даже соотношение один к двум. То есть в нем принимает это участие специалисты департамента, три человека будет, представители ассоциации ОСНД и общественных организаций, и также члены наблюдательного совета при департаменте ЖКХ. Также мы предлагаем депутатам горсовета за узгодженням также принимать участие, когда будут рассматриваться дома, которые находятся на их округе. Олександр Репін розповів, яка доля очікує на будинки, де немає ОСББ. Ті дома, які не визначилися з формою управління, тобто їх не створено ОСББ, відповідно, мы должны провести конкурс с надания послугу управления многоквартирного будинку. 150 приказ Минрегион Буду. То есть там очень подробно выписан, как проводить конкурс, как собирается комиссия, какие критерии оценки. То есть, например, вот критериями отбора это цена услуги, которая включает отдельно затраты на содержание и проведение ремонта в на квартирном доме, то на придомовой территории и отдельно выделяет вынагороду управителю. То есть, скажем так, тариф в нашем старом понятии будет состоять из нескольких частей. Это сами расчетные тарифы на содержание дома и закон определяет отдельно вынагороду управителю. Она договорная. Но опять-таки законодатель говорит о том, что будет... Уже есть проект методики расчета. То есть мы, управитель тоже не может знать, я хочу столько-то. Нет. Это будет привязано к площадям, будет привязано к суммам. То есть мы ждем еще очень важный документ, определение, методика определения расчета вынагорода управителю. И произошла некоторая коллизия в разных законах и в разных наказах о том, что необходимо в тариф закладывать еще и отчисления на фонд капитального ремонта. Знаете, это очень важный момент для того, чтобы объяснить людям, что да, тариф может быть большой, но в тариф обязательно надо закладывать эти накопления. Если этот тариф пройдет конкурсную комиссию и, соответственно, выйдет на исполком, он будет узаконен для этого дома, и департамент социальной, э, соцзащиты на этот тариф будет начислять все льготы и субсидии. Если люди идут по принципу «а давайте будем меньше платить, а если что-то поломается, мы соберем деньги», он чреват. На эти единоразовые сборы по подъездам, по квартирам. Соответственно, никаких не будет. Да, это целевые взносы, но на них не распространяются никакие льготы и субсидии. Валентин Васильевич пару слов сказал о том, что деющие тарифы были, конечно, основаны на показателях 2009 года, типа электроэнергия 40 копеек, зарплата 647 гривен. И мы видим, что за эти годы произошло с нашей сферой ЖКХ, которую мы, честно говоря, загнали в тупик. И когда к Выпадению снега у нас половины дворников нету, потому что это люди преклонного возраста. Они просто увольняются. Никто, понятно, не будет работать за эти деньги. И мы хотим все-таки заложить этот принцип утверждения тарифов, который будет привязан к изменениям цен. Вот 1 сентября меняется цена электроэнергии. Это должно очутиться в тарифе. Готовятся лифтовики, пересматривать свои тарифы. Тоже это зайдет. То есть, чем. Актуальнее мы будем их корректировать, может даже люди это и не почувствуют, чем мы будем опять затягивать на 5-10 лет, а потом будем их просто <кій> нагружать. Як проходитиме цей конкурс? Як буде проходити этот конкурс? Тобто, будуть конкурсні пропозиції, комісія буде розглядати, після прийняття рішення, Комиссия обязана в течение от 5 до 10 дней вынести этот вопрос на исполком. То есть уровень решения очень серьезный. И когда исполком утверждает тариф для отдельно взятого дома, он становится уже законом и для жильца, и для департамента соцзащиты, на который будут начисляться льготы и субсидии. Почему я говорю? Надо правильно составлять тариф, включая вынагородов, включая появление в на фонд капитального ремонта. Это обеспечит защиту малообеспеченных слоев населения. Закон нас обязует, например, за 30 дней повесить на каждом доме объявление, где будет проводиться конкурс. И я не удивлюсь, что за эти 30 дней в этом доме будет создано СНД. Как пойдет этот процесс? Он будет идти объективно. Знаете, это не будет зависеть от мнения некоторых депутатов, которые упорно агитируют, что СНД не нужны. Или от какого-то частного мнения. Поверьте, сегодня этот процесс идет. Независимо от того, хочет власть или не хочет. А закон к тому же нас обязывает его выполнить. Під час брифінгу Александр Репин відповів на питання журналістів. Зокрема, представника ЗМІ цікавили умови для зберігання коштів на капитальный ремонт. В принципе, закон такого не оговаривает, но это право управителя или право у создать субсчет. То есть ЧП без собственного основного капитала может собрать ну, там, полмиллиона или миллион гривен, разориться и будут Вы далеко зашли. Для начала они должны выиграть конкурс, поверьте. Конкурсная комиссия будет очень внимательно подходить к этим вопросам. И мнение жильцов... Вы зря так смеетесь. Ну, я... Нет, я вас спрашиваю другое. Были в Советском Союзе, были организационные отчисления на жопу? фонд. вы вспомните, давайте. Они же исчезли, несмотря ни на что. Э -э давайте, мы уйдем от политики, будем это говорить о... Совершенно верно, я говорю а о практике. О, практике. Существует сегодня норма, объясняющая, как будут защищены отчисления на капитальный ремонт. Это долговременные отчисления. То есть какие требования, если требования к банкам, к тому, на чем учитель должно быть, кто их может использовать. Или таких топов нет. Да, Лариса Леонтьевна. Можешь... Есть документ? Нет документов. Нет, Все Значит, включено. смотрите. По закону вот этому 417, по особому учредительной правовой там написано уже, что договор с управляющей компанией, кроме организатора конкурса, ну то есть ну, там, Департамента. подписывает еще представитель Солодейства. Даже если на них не создано СНД, вот как сказал Александр, то есть они все равно должны провести общее собрание и избрать представителя. Вот этот договор будет как бы трехсторонний. Вот, э, то, что сказал Валентин Васильевич, что еще э, пока один документ не принят. Вот этот документ как раз это форма договора, которая должна будет быть заключена после проведения конкурса э, между организатором представителям совладельцам и исполнителям услуг. И вот там, когда будет представитель совладельцев э, подписывать, там есть обязанности управителя в конце каждого месяца давать акты выполненных работ. Сейчас уже этого, ну, как бы, ну, нет этого нормы, что э, жильцы должны подписывать акты выполненных работ, и только после этого идет оплата. А там в договоре можно вносить что э, оплата идет после подписания ну, акта. То же самое касается э, вот этого счета. Он будет действительно отдельный, на копейке его можно создать как депозит. Ну, или как депозит, или как, как, как да, субсчет. Да, как субсчет. И им распоряжаться сможет управитель только с области субсчета. То есть никаких документов сейчас? Сейчас, сейчас нет? Сейчас да. нет, да. Но в договоре, в принципе, он... Э, пока. Может быть, когда его будет типовой, мы будем говорить о том, что там есть, что там нет. Но сейчас, в принципе, те совладельцы, вот у нас есть два дома, первые два дома, которые сами избрали себе управляющую компанию, подписали с ними договор. Но это, правда, не очень типичная гонора, это были ОСНД, которые ну, решили, что они не будут сами обслуживать, нашли себе управителя. все поступления идут на счета у СНД, а распоряжается управитель с согласия председателя. Також присутних цікавило питание тарифів. Есть вопросы? Да. А, скажите, пожалуйста, да, ну, скажите, все, что, то, о чем вы говорите, да? Период от первого заседания рабочей группы и до последнего, последнего, заседания рабочей группы через три года, вот этот переходной период, первый вопрос тарифы утвержденные из будут распространяться как на новую правда на новую так скажем правильно. систему координат управления mm -hmm. да, все то, я то, я вас говорю. Так и не старую. Конечно. Не может быть так, что здесь 21. разыгрывается. Да, а те сидят по 2,20. Нет. Джек Бриз, пока он не передаст все управляющая компаниям, будет тоже начислять 2,20 дней. Нет. А что? У нас есть расчетные тарифы по домовые. Мы да. их выносим на исполком да. параллельно с э, конкурс, созданием конкурсной комиссии. Понятно. Процесс идет параллельно. Есть бриз и есть не бриз. Right? Есть бриз, есть не БРИС, есть да. Есть БРИС и есть первая управляющая компания, которая выбрана в результате первого... Да, может быть, тариф даже ниже. Нет вопросов. Но 2.21, если для этого дома расчислены, и этот дом остается... Да такого тарифа тариф. не будет. Ну, я выдумываю. А, ну, если вы думаете... Виртуальный да. тариф 2, 21, 121. не важно. Есть бриз, которому остается пока дом, Там, условно, не такой-то адрес. И будет утвержден тариф исполком для этого дома. В этом да. доме не будет пока не убрали. Все, он будет Это платить этот повыше. 67 да. будет в очереди. Правильно? Да, да, Значит, ему будет начисляться тариф новый. Новый. В старой сетке, да? То есть близ там, другие. Жители, ну, все, кто правильно? есть, да, да, да. А он не отказался от него туда. Правильно. А этот же тариф будет действовать для этого же дома, ежели будет создана в этом доме новая Может быть, меньше. В этом тарифе, вот в этом тарифе, пока э те компании, которые сейчас работают, те предприятия, которые сейчас работают, у них в тарифе нет э, вот этого капитального ремонта. Он посчитан пока только на утримание. То есть они будут продолжать оказывать услуги с ну, да, да. А там будет а уже разыгрываться управление. Там уже будет да. разыгрываться управление. Значит, смотрите, тут такая ситуация. Если дом с вот этот договорной тариф, в котором уже вошли капитальные ремонты. Да он не согласовал. Ну, принципе, Все, не согласовал. Не согласовал. Все. Но он хочет участвовать в этой программе 90 на 10. Угу. Значит, ему что надо? Либо одноразово собрать, либо накопить на счету там своем или управителя. Тогда на этот конкурс, ну вот этот 90 на 10, может участвовать не только СНД, но и управитель. Ми шуніво ж... в десять процентів на Сергеянатоліч.юлі місяці ми ж прийняли Помните, да? да, і там через зап'ятую слово управитель, то тобто є дома с теж можуть могут идти на софинансирование. На питання як розподілятимуть кошти виділені на УСББ, відповів Олександр Ріпін. Сколько б не було денег, надо говорити о соціальній справедливости. Мы не можем говорить, что город будет содержать за счет бюджета тех людей, которые живут в домах и не желают ничего делать. Мы не обязаны содержать частные дома. Подождите. По хорошему счету, э, счету все дома должны идти с софинансированием. Кто внесет эти 10%? Жильцы, управитель. Жильцы возьмут долг. Давайте будем реалистами, как вы говорите, и говорить о том, что 95% жилого фонда приватизированы. Это частные квартиры. Давайте разворачиваться лицом к людям и говорить правду. Если у вас есть собственность, вы обязаны ее содержать а раскручивать... У нас получается очень глупая ситуация. 24% жилищного фонда обслуживает ОСНД, получает 11 миллионов. А остальные 75% обслуживают типа жилищно эксплуатационные предприятия. А сколько они получают, не хочу произносить эту цифру. Это вообще несоизмеримые цифры. И получается, что городской бюджет содержит частные дома. Вас это не тревожит?